Дождались. Теперь взламывают и роботы-пылесос, получая не только управление, но и доступ к камерам и микрофону. Да, речь про мой Debot X5, который успешно взломали на 34-й конференции DevCon. Не помог даже пин-код, который запрашивают при обращении к удаленному доступу пылесоса. Но если упростить, это возможно в двух случаях. Если Wi-Fi сеть не защищена, или у злоумышленника есть доступ к твоему аккаунту. Забавно, что взлому подвержены и умные газонокосилки от Ecovacs. И нет, другие пылесосы тоже успешно взламываются, как и все, что имеет Wi-Fi или Bluetooth. Тем более пылесос от этого хуже не работает.